Всем привет, мои милые, дорогие друзья! Рассматриваем декабрь месяц, декабрь 24 для всех знаков зодиака. И сегодня мы посмотрим ось Козерог, Рак. Посмотрим главную карту месяца. Милые Козероги, для вас расклад. Верховная жрица. Интуитивно будете видеть все свои возможности, делать важные шаги в течение всего декабря. Интуитивно будете определять людей, желание что-то познать, осознать, принять и прежде всего слышать себя. Вот все, что будет происходить в декабре в вашей жизни, будет происходить по вашему внутреннему одобрению и согласию. Это очень хорошо, потому что это, в принципе, для вас важно и цельно. Вы сами будете ответственны за каждый свой шаг, за ваши встречи, за все те слова, которые вы скажете окружающим, за все те поступки, действия, за выстроенные планы. Но вы уже точно не сможете обмануть себя, и вы будете максимально честны по отношению к самим себе при вот важном выборе, который будет стоять для вас в декабре. При любом вашем выборе, а каждый выбор, каждый шаг по декабрю будет очень важен для вас. Я бы сказала, даже он будет такой вот сакральный. На связи со Вселенной будете находиться. Отношения. Медленно, не спеша, спокойно вы принимаете человека в свой круг, изучаете, познаете, чувствуете, важно ли это для вас. Вы никуда не спешите, вам важно никуда не спешить. Вам важно осознать, что для вас этот человек, как вы чувствуете в кругу этого человека, что вы значите для этого человека, для этого партнера в любой ситуации, которая будет складываться в течение декабря. Задача для вас, опять же, если вы все-таки хотите решать скоро и быстро, как раз вот торопиться никуда не стоит. Я думаю, вы максимально примете для себя вот такой очень важный принцип чувствования по Верховной Жрице и осознание важности по карте умеренность. Те отношения, которые важны, будут стабильно развиваться и приносить вам важные результаты, не расстраивая вас. Никаких сногсшибательных моментов не будет, потому что вы будете осознанно подходить к теме партнерства. Финансы. Король мечей. Здесь, во-первых, ваше состояние королевское, важные решения будут приняты, важные документальные решения будут приняты, оформлены важные договора, оформлены важные документы. Возможно, это смена работы, смена деятельности, расширение ваших возможностей, опять же, через важную информацию, документы и открытие важных перспектив. Я возьму сейчас еще одну карту, поскольку мечи, поскольку это мысли, поскольку это документы, к чему они приведут, к цели. Вы поймете, что ваш проект продвигается, вы приближаетесь к важным своим целям, вы развиваетесь и вы идете к своим целям. Включается ваша мудрость, включается хладнокровие, смелость, важность предпринятых шагов. Вы, естественно, никуда не будете уходить вот с этой важной для себя дороги, со своего пути.
Рыцарь жезлов – это приближение к цели, открытие возможностей и продвижение вашего проекта. То есть все ваши энергии будут правильно распределяться для достижения успеха и получения важного результата. И оформленные документы, и запрос информации у юристов, специалистов в важных каких-то органах власти вам ответят, документы будут оформлены, счета будут открыты, если это банки, и цели будут достигнуты. Вы будете на коне. Пустые надежды. Хотите быть максимально занятым, хотите максимально развить свое предприятие и быть востребованными или востребованной. Вообще какой-то проект есть в вашей жизни, который приведет вас к этой восьмерке пентаклей, и это будет в ближайшие месяцы. Это карта не декабря, но она есть. То есть есть дело, есть занятие, есть успешный проект, который с вами, который рядом с вами, который вы задумали, к цели которого вы идете. Возможно, идет обучение, возможно, идет открытие для себя перспектив через оформление документов. Вы в состоянии развития, вы никуда не спешите, и вы знаете, что это вам надо. Очень мудрый месяц, судя по тем 4 вопросам, которые мы с вами рассмотрели. Давайте посмотрим новую волну. Ой, новая волна действительно волна, потому что это тройка жезлов, и это определенное желание, которое, скорее всего, для вас исполнится. Это желание связано с поездкой, с давней вашей мечтой. Вместе с вами есть единомышленники, рядом с вами есть единомышленники. Они идут вот к такой же цели, как и вы. Есть ваша важная идея. Возможно, это поездка, возможно, это проект где-то, который не рядом с вами, потому что долгосрочная перспектива по тройке жезлов. Но мечтать можно, желание это ваше исполнится, и планы будут построены и реализованы. У вас есть единомышленники, у вас есть поддержка извне, и вы можете смело браться за любую свою мечту в декабре месяце и спокойно, не спеша идти к исполнению этой вашей мечты. Очень интересный месяц, который приведет к вашему душевному равновесию. Или душевное равновесие позволит вам вот решить какой-то для себя очень важный вопрос, куда вы вкладывали довольно долго свои силы, энергию, мечты, мысли. Все разрешится наилучшим образом для вас. Романтика. Есть партнер, в буквальном смысле слова. Все еще пока зыбко, балансируете. Но то, что вы заодно, то, что вы вместе, и появляется возможность укрепить, развить и понять друг друга, укрепить эти отношения. Отношения очень качественные, кстати, потому что это двойка пентаклей. Партнер тоже думает о устойчивых отношениях, о качественных отношениях, но тоже пока рассматривает вот ваши перспективы, пока еще рассматривает, балансируя на одной ноге. Но вариантов масса расширить, развить эти отношения, дать им возможность развиваться и укрепить себя в том, что это действительно тот человек, который ваш, и вы для этого человека важная единица, и вы сможете выстроить дальнейший свой путь вместе, радуя друг друга присутствием в жизни каждого. Это очень важная карта понимания того, что есть сомнения, но важно продвигаться, важно расширять свои возможности, важно довериться судьбе.
Перспективы великолепные, перспективы огромные перед вами стоят. Возьму еще для вас важную карту, вторую, чтобы вы могли понимать двойку пентаклей. Сомнения, может быть, и есть, а вы всегда привыкли устойчиво стоять на ногах. Вы верные, вы стабильные, и важность вот этой стабильности, она вам необходима для вас лично. Вы не хотите никуда спешить, вы не хотите форсировать события. И вот, возможно, вот шестерка пентаклей вам в помощь. Партнерство вам будет дано как дар, как подарок. Вы очень долго ждали этого, и, наконец-то, вот вы встречаете такого человека, а, возможно, перемены в вашем партнере происходят, как дар небес. Возможно, вас видят уже совершенно по-другому, относятся к вам по-другому. И вы относитесь к партнеру по-другому. И это рост, и это развитие, потому что двойка, шестерка и возможность помощи от неба. Другой вопрос, что вы правильно должны распорядиться вот этими возможностями выстраивания романтических отношений. Они действительно крепкие, надежные и очень будут долгосрочные, и вы будете уверены в этом партнере. По пентаклям однозначно да. Запрос был дан, и отношения будут развиваться в плюс для вас. И в плюс для вашего партнера, потому что он вас ценит и дорожит вами. Хотя тоже сомневается, но сомнения уйдут, пока, если сомнения уйдут, если вы начнете работать над отношениями, начнете развивать эти отношения. Окончание возможности отдыха, возможности какой-то медитации, возможности одиночества для того, чтобы решить для себя важные вопросы, для того, чтобы спланировать свои ходы, выстроить определенные свои шаги по декабрю. Вот это заканчивается, вот это затворничество определенное, вы были закрыты, но формировался вот какой-то для вас круг общения, формировались события Вселенной, и вот теперь вот этот момент какой-то медитации и какого-то затворничества пока на сегодняшний день заканчивается. Приготовьтесь к постепенному развитию событий, к получению важных результатов. И вы вот эту остановку определенную приняли мудро, приняли спокойно, понимали прекрасно, что постоянно мчаться куда-то вперед, чего-то достигать иногда и не важно, и не нужно, а важно просто дождаться. Важно просто спокойно идти к своим целям, не расстраиваясь, не психуя, не обижаясь на партнеров и на Вселенную, и на себя, а понимая, что все развивается своим путем, все идет своим ходом, и иногда важно остановиться, подумать и выстроить план своих дальнейших действий и просто подождать решения важных, получения важных документов, решения важных вопросов в вашей жизни и подождать того момента, когда вы сможете наконец дальше продвигаться в каждом своем вопросе жизненном. Четверка мечей – это очень важная карта, когда важно остановиться, и важно выждать, и важно дождаться вот момента, когда вы будете уверены в каждом своем следующем шаге. Радость. Десятка пентаклей. Во-первых, финансовый рост. Во-вторых, пространство, где вы можете получить вот этот финансовый рост. Во-вторых, укрепление здоровья, расширение возможностей в партнерстве. Радость от того, что вы можете наконец-то позволить себе порадовать себя, порадовать партнеров, порадовать близких. И вот какой-то период своей жизни закончить на высоте, на максимуме, перейдя в следующий период. Следующий период – это паж пентаклей, где вы среди массы вот своих задач, которые вы будете решать,
все-таки определите важную для себя свою цель, собственную цель и значимость вашего проекта, значимость вас и в отношениях, и вашего здоровья, и вашего проекта, и вашего творчества, вашей ценности в семье. Вот десятка пентаклей, она все в себя убирает, любой ваш вопрос жизненный, но приоритет все равно, конечно же, вы выбираете сами, и вот уже дальше идете и развиваете себя и свою жизнь, свой бизнес, свою, наверное, какую-то важную энергию, которая зарождается у вас на десятке пентаклей. Финансовый рост дан Вселенной, значит, предыдущие шаги были правильно сделаны, правильно, вот осознанно приняты любые остановки по предыдущим месяцам, и осознанно, правильно тратилась энергия. Теперь вы в расцвете. Теперь вы понимаете, что вы идете в свой успех. Опора. Идея, важность проекта. Есть идея, есть желание двигаться дальше, есть желание работать, есть желание развивать проект, открывать проект, получать возможности, оформить важные документы или получить пакет документов. Туз мечей – это очень важная карта, буквально королевского состояния. Самое главное потом не обрасти сомнениями по мечевым картам. Вы прекрасно знаете, там чего стоит и тройка мечей, и пятерка мечей, и восьмерка, и девятка, и десятка мечей. Вот все эти сомнения вам еще предстоит пережить, но в силу того, что вы готовы двигаться дальше, вы готовы раскрывать себя, готовы дальше развиваться в определенном направлении, это замечательно, и это как бы сулит начало следующего года для вас интересным и очень насыщенным по тузу мечей. Опора, информация, документы, идея, а инструменты подтянутся, я думаю. Подарок месяца. Шестерка чаш – это встреча, это важная встреча с человеком для вас очень важным, которую вы ждали, которая позволит вам раскрыться, которая позволит исполнить какую-то давнюю вашу мечту, возможно, раскрыть даже ваш творческий потенциал, то, о чем вы мечтали, исполнится. Шестерка чаш – это карта исполнения желаний, но опять же, это все определенный возврат, определенный намек Вселенной, что какая-то ваша задача с вашей душой, ваш душевный потенциал не раскрыт, и вы в декабре это сделаете. Это позволит вам прочувствовать себя и понять, что вы глубоко чувствующий человек, очень творческий, не только постоянно добивающихся целей и статусов, и надежный, на которого всегда можно положиться, а здесь вот просто раскрываются ваши чувства, вы возвращаете свое, возможно, даже состояние юности и ребенка, и понимаете, что что-то в вашей жизни происходит такое, о чем вы давно мечтали. И это тоже стоит вам пережить, это задача вашей души на декабрь месяц. Итог месяца давайте посмотрим. Выход. Пятерка мечей – это борьба с какими-то ограничениями, выход из этих ограничений, расставание с иллюзиями, расставание с вашими партнерами, которые не с вами, отпускание вот этих всех людей, ситуаций, которые забирали ваше внимание, а значит забирали вашу энергию. В пользу чего? В пользу вот такого состояния и такого партнера. Королева Пентаклей – это прежде всего состояние красоты своей жизни, красоты своих чувств. Вот вы хотите не только стабильности, вы хотите еще
и позволить себе красивые отношения, здоровые человеческие отношения и здоровое пространство. Вы измените отношение к своей работе, вы поймете, что вам хочется работать в удовольствие, хочется раскрыть себя в каком-то проекте и хочется, конечно же, раскрыть себя в отношениях. Почувствовать, что отношения не просто так, а отношения стабильные, отношения доверия друг другу, заботы совместной о проекте вашем творческом, о проекте вашем трудовом, научном, спортивном, рабочем, ну и о проекте личном. Вот это очень важно понимать. Важное значение будет играть женщина в жизни каждого козерога. И эта женщина показывает вам, что выглядеть красиво, чувствовать себя успешно, выстроить пространство вокруг себя вот так, как вы хотите, как вы видите это пространство. И на рабочем месте, и в доме, и в отношениях. Возможно. Возможно. И самое главное, вы вдруг увидите ценность свою в этих партнерских отношениях. Но при этом придется расстаться с кем-то, который действительно вас не ценит, который просто, наверное, шел рядом, потому что на вас можно положиться. И вот это все вы отрезаете и идете сквозь какие-то даже внутренние ограничения. Вы не давали себе возможности так думать. А в декабре вдруг осознаете все-таки ценность партнерства, ценность. Вообще тема ценностей открывается для вас, потому что Плутон зашел в ваш второй дом, и это будет почти 20 лет. И я думаю, вы определите для себя и партнеров, и любимую работу, и определите, как пространство вокруг вас должно выглядеть, определите способы оздоровления своего тела, и важность, очень большая будет для вас важность крепких, надежных партнеров в личной жизни. Совет Вселенной. Идите в тот путь, который для вас вы сами каждый определяете. Вы будете чувствовать определенно, в чем идет рост. Вы это будете интуитивно чувствовать по карте Верховная Жрица. И вы будете интуитивно идти в свой успех. Интуитивно выбирать партнеров, интуитивно выбирать направления. Но то, что вы выберете через свою интуицию, оно определяет для вас рост и развитие. От вашего решения будет зависеть ваш успех. От того, как вы владеете ситуацией, как вы владеете своими эмоциями, как вы владеете и правильно распределяете энергии. И насколько вы смелы, насколько вы решительны при продвижении вперед и при возможностях использовать вот этот шанс развития и достижения. Раскрыться в чем-то позволяет вам карта Колесница. Ранг ваш повышается, рост, карьерный рост, ну а это ответственность, развитие в отношениях, буквально развитие в личных отношениях, в творческих, в рабочих, в партнерских, по бизнесу идет развитие. Но знайте, что ответственность во многом ложится на вас. Вы должны слышать, понимать, чувствовать. Вам доверили люди своей жизни. Вы ведете колесницу жизни, но рядом с вами и на вас смотрят, вами восхищаются, вами дорожат. Значит, отступать нельзя, и важно осознать это. Но вам будет нравиться это состояние доверия вам. Возможно, вы очень долго шли к этому, к признанию вас, к пониманию вас, к пониманию того, что вас ценят и вами дорожат. И вам доверяют вот эти бразды продвижения вперед, важных решений. Женщины, давайте для вас достанем карту из Таро Евы. Вы посмотрите, вот так тоже бывает.
перекличка идет разных колод в одном направлении. Вы берете на себя ответственность, вы сидите у руля своей жизни, и многое будет зависеть от вас, но вот это продвижение, это развитие, вы его достойны, и вы достигли того момента, когда вы можете позволить себе быть у руля своей жизни и добиваться тех результатов, которые вы хотите. Понимать, что вас оценили, вами дорожат, на вас идут, вам доверяют, тоже очень важно. В том числе для женщин. Женщины-козероги очень мощные, яркие и очень чувственные. И вот раскрыть эту чувственность и раскрыть этот потенциал удается немногим. И я вас поздравляю. Для вас будет подарок в декабре, милые мои женщины-козероги. Вам будут доверять. Королева чаш для мужчин. Вот из Тара Адама. Во-первых, раскройте свой чувственный потенциал. Он у вас иногда глубоко спрятан. Доверьтесь эмоциям своим. И знайте, что около вас находится человек, который ценит, дорожит и умеет слышать и слушать вас. Который позволит вам раскрыть себя, проявить свой творческий потенциал, проявить свой чувственный потенциал. И вот эта карта позволит вам слышать себя и слышать партнеров. Прислушиваться к своим эмоциям и чувствам. Это тоже очень важно. Оберегаю, люблю, рада, что вы со мной, всеми вами дорожу. На телеграм-канале всех жду, подписывайтесь. На дзен-канале, приходите, там тоже важные расклады для вас. И очень благодарна всем за наш круг, за то, что он постепенно расширяется и нас становится все больше и больше. Благодарна YouTube-каналу, благодарна всем подписчикам, все, кто ставит лайки, все, кто просматривает, все, кто присылает донаты. Я очень дорожу каждым из вас и рада, что вы ищете, что вы не сидите на месте и что вам не просто так, возможно, что-то дается, но тем не менее вы продвигаетесь к своим победам и к своим развитиям и к своим партнерским отношениям и к своим победам постепенно. Всех вас благодарю, всем пока-пока.